Привет всем! Прошлый выходной мы с Серегой так до нашего места, где мы жжем костер, так и не попали. Так что мы сегодня думаем, дай-ка мы туда сгоняем, хоть что там делается. И сегодня поглядим. Может, там это вообще и снегов-то очень-очень много. Так, смотрим, вот здесь вот можно бы проехать. Сейчас мы, наверное, и рванем. Вот, Серега уже проскочил. Я за ним, так сказать, опять эту трассу проезжаю. Ох, и на лыжах-то, и по асфальту. Но ничего, лыжи подшиты восьмеркой проволокой, так что ничего тут страшного я не вижу. Ох, наконец-то мы выехали. Включаем вторую передачу и едем, и едем, и едем. Это что такое? Я что-то даже и Серегу догнать-то не могу. Ветерок какой-то дует. Сейчас шапку поправлю. Капюшон одену и помчал, газу прибавлю, а Серега-то меня уже ждет. Начался лес. Вот до нашего перекресточка осталось совершенно немножко. Хреновастенько, ребятки, солнце не светит, настроение совсем уже не то. Солнце весной – это великая сила. Это великий стимул для того, чтобы покататься. А мы же выехали, еще солнце было. Но сегодня я посмотрел погоду, так что сегодня обещают даже какой-то вроде снег с дождем, с мелким. Не знаю, что получится. А мы все-таки решили, хрен с ним. Проедем, прокатимся маленько. Вот он такой лесок. Серега уже поворачивает. Что у него там выйдет? Дай-ка я прижмусь к краешку. Что он мне показывает там? О, так он уже и провалился. Уже провалился. Вот так-то. Так что не особо подморозило, потому что градусов было ночью -1. Все, провалился Серега. Вот я ему говорю, может мне вперед рвануть. Серега говорит, ни хрена. Я, говорит, поеду первый. Понятно. А что, стоит ли туда ехать? Вот обсуждаем, может дождаться заморозков ночных, или же наоборот, дождаться, когда растает снег. Поменьше будет. Но Серега что-то решил уже, нахрен, говорит. Дай-ка я рвану. Ха-ха! Смелый парень, Серега, ё-моё. Ну как вот сейчас посмеемся мы, наверное. А ничего страшного. У меня лопата с собой. Вот видите, лопата у меня привязана алюминиевой проволокой. Так, как это мне тут надо влезть в этот поворот? Берем поближе. Поближе. О, а что, влез нормально. Ну, как-то надо Серегу догонять. Побыстрее. Еще в самом вот начале пути в лес, когда заехали, мы говорили с Сергеем, что-то следов не видать, ни заячьих, ни лисьих. Может, там на берегу будут попадать, но здесь мы почему-то ничего не видим. Кто их? Вот, дай-ка я вот так вот возьму, потом на самом повороте. Гусеницы-то длинные, а я что-то боюсь, что не впишусь в поворот. А оказывается, везде вписываюсь. Только так, даже с запасом у меня. Можно еще было рулить. А я что-то мандраж берет, чтоб обратно не сдавать, видимо. Вот маленечко забираю лыжню, поширше делаю колею. Именно по колее особо-то и не стараюсь ехать. Ну где-то и проезжаю, конечно.
А так-то да. Вот там уже и у нас, вижу я сквозь эти сосны, уже осталось маленько. Посмотреть там тоже, может, какие-то и бобры бегают. Но зимой-то они, конечно, не бегают. У них там норы, конечно, есть, но зимой они не бегают особо-то. Конечно, выходят на берег, грызут чего-то. Вот сейчас посмотрим, как Серега будет брать эту высоту. Так. Смотри-ка, дай-ка остановлюсь, может. Он забуксует, так его тягать надо или что. Едет. Ни хрена себе. Круто, как он все равно едет. Поехал я. Но меня-то тут даже это и не буксанул. О, спокойненько. А, у него, да что интересно-то, смотрите как. Он только-только остановился, и у него сразу бах! И мотоблок с гусеницами ушел на 20 сантиметров. Интересно как. Только остановился, сразу бах так. Ну что, залезешь, наверное? Не, Сергей, останавливайся-ка, наверное, ты это. Или что, еще раз будешь? О, видите как? Сейчас повторим, замедлим, конечно же. Красиво, нечего сказать. Серега говорит, давай хоть какой-нибудь костерчик пожгем. Снегу, оказывается, много. Я завязываю на сапогах шнурки. Серега вытаскивает вообще из сапогов штанины, делает поверх сапогов. Опа! Но это что-то мало. Я сильнее провалился тут. Снег сырой, глубокий. Ё-моё! Вот уже сапог скрыло. Кабы еще клещей не нахватать, а то я уже видел. У нас в Кирове, где-то в парках в городе, уже кто-то поймал клеща. Так что будем осторожнее. Продвинуться, что ли, туда к канаве посмотреть, если что-то выйдет. Хрен знает, что там такое делается. Вот такие вот дела. А вот и наша техника во всей красе. Серега лопату отцепил, будет делать место под костер.
Хорошо напилили мы в тот раз. Че, как обратно-то пойдешь? Как, прыгнешь сейчас в сугроб и появится? Да. О, видишь? Правая нога у тебя вон выше колена ушла. Ой, ё-моё. Это же надо. О, видишь как. Недельки 2-3 не видать нам никаких шашлыков, не видать нам, наверное, хороших костерков. Так что будем ждать до апреля, наверное. Ну вот, часик-полтора костерчик пожгли, и пора собираться домой. Сейчас я здесь вот накатаю маленечко дорожку, Серега здесь развернется, и будет нормально. Жаль, конечно, не взяли с собой ни хлебушка, ничего такого, чтобы поесть. Да ничего, еще будет время впереди. Все это растает, вот этот основной глубокий снег. А там уже мы поедем получше. Соберемся, соберем все с собой. Чашки, ложки, поварешки, чайники. О, Серега, как тут? Костер-то, Серега, не едь в костер, лыжи-то. Видите? Опять Серега плавно опустился. Сейчас выедет. Вот тебе и на, выехал. Ни хрена. Но у нас лопата есть. Это все фигня. А, Серега уже знает, что тут делать. Снег сырой, он сейчас притопчет. И все, капец. И мотоблок выбежит сам. Да-да, мы в прошлые года так и делали. Когда сырой особо снег, он вообще-то твердо. Ну, выбирайся, выбирайся. Вот видите? Мотайте, парни, на ус. Снег сырой, это с одной стороны хорошо, а с другой стороны это хреновастенько. Вот так-то. Вот, чтобы круче повернуть, Серега слезает и все. И можно круче повернуть, но я тут мешаюсь. Надо отъезжать. Так, я отъезжаю. Сейчас Серега впереди меня. Не потонул. Ну так что, вперед, ребятки, вперед. Помчали, обратную дорогу сейчас поедем. Сейчас я Сергея догоню. Вот он уже появился там. А чё, неплохо ребята отдохнули. Зачем лежать вот так вот на диване, да? Лишний раз нафиг собрались и рванули на природу. Какая великая сила, так ведь?
Ну вот и трасса. Сейчас-то мы, конечно, ее момент переедем. Это не как в тот раз. Прыгали 80 сантиметров, баба! И как бы носом втыкаешься в обочину асфальта. А сейчас нормально, низко. Ух, шныряет, как они машины-то шныряют, ё-моё. Ну невозможно быстро. Последний раз Серега застрял. Смотрите. Почти у самого дома. Опять то же самое. Сейчас вот он набьет тут эту колею и спокойненько выедет. Да. Ну а я заканчиваю снимать этот видос. И, ребятки, давайте до свидания, до новых встреч. А мы поедем сейчас кофейку попьем и будем отдыхать. Завтра еще воскресенье. Завтра, наверное, махнем с Серегой в Киров куда-нибудь. А просто так хотя бы покататься, что ли. Кому понравилось видео, не забудем подписаться, ребятки.